встать с кровати, да, чтобы какие-то действия предпринять, но действия, опять же, для того, чтобы достать ее и потребить. Чтобы там в туалет нормально сходить, покушать, например. Он уже только для этого употребляет. И в конце концов он вращается в плоскости боли. То есть это и есть толерантность. И такая особенность ее состоит в том, что вернуться сюда невозможно. Как бы человек не хотел, ни через 15 лет ремиссии, ни через 20, да. Это невозможно в силу там неких биохимических законов. А через сколько примерно, ну так, по времени, навскидку, он уже начинает возвращаться только? Это очень индивидуально. Во-первых, зависит от веществ, которые он употребляет. Во-вторых, зависит от его предрасположенности. В-третьих, вообще от его физиологических особенностей, да. Потому что кто-то, я, например, у нас лежал алкоголик, который начал употреблять где-то в 20 с лишним лет. И ему очень не понравилось. То есть у него лицо очень сильно краснело, у него тут же все это обратно выходило, у него там дозировка очень маленькая была. Ну вот все-таки он упорствовал, организм сопротивлялся, да, но поскольку он упорствовал, он стал зависимым, у него возник синдром зависимости. Поэтому время тут бывает, что за год человек доходит до такого состояния, да, что все, вот он просто это каждый день система. Бывает, что человек какое-то длительное время, даже употребляя наркотики, он там продолжает работать, еще чего-то, да. И он уверен в этом случае, что он какой-то особенный. Но рано или поздно вот происходит раз и прям, и вся система повалилась. Он моментально оказывается на самом дне. И повторюсь, да, сколько бы ни было времени ремиссии, толерантность заключается к действию психоактивных веществ в том, что вернуться сюда уже невозможно. И это, к сожалению, наблюдал такой плачевный опыт